Это просто... Свинина это плохо. Трэш. Что? Оговорят, свинину кушать нельзя. Ну не кушай, я же тебя не принуждаю. Такое впечатление, что а я тебя заставляю свинину есть. А ты кошерную свинину покупай, тогда будет нормально. Сначала ты мама спроси, можно ли есть свинину. А потом принимай для себя решение. А вдруг она уже... Это называется сейчас монолог. То, что ты сейчас ведешь. А про свинину не монолог? Даже вопрос задал. Ты не задал вопрос, Отдал. ты сказал, что свинину есть нельзя. А я и не возражаю. Я тебе и запретил. А ну, я и не возражаю, не ешь свинину. Я ж только а за. А ты сам кушаешь свинину? Я в основном ем растительную пищу. А Отлично. он это, вегетарианец. Не знаю, как это называется. Человек, который щадит... Животных вегетарианцев называется. Ну, животные они часто лучше, чем люди. Да, согласен. В каких-то моментах. Животные войну не объявляют друг другу. Не бомбят. Ну, между собой дерутся же. Ну, они дерутся только по одной простой причине. Им кушать хочется. А люди ради развлечения часто это делают для заработка. Не от голода. Сильный ветарианс. Не от голода. От чего? Нет. От вкуса. Да, от желания обладать властью, например. От желания обогатиться, например. Эм, войны развязывают не голодные. Войны развязывают сытые. Да. А, вы, а вы, сам, вы сами откуда, э, вы мусульмане? Сытый. Куда же вы? Я вам воспитательний процес, тільки почав проповідь маркер. Нагадую вам про необхідність підтримати армію. Ви бачите на екрані. Ступовідьмаків ЗСУ це збірна на Так само підтримуємо лікування донечка нашого ключка пана Віктора. Ну, і канал, якщо що. Баленький, я вже дебіл. Ростов, надано, уже дебил. А сама дебил. Ростов на дону вже мусульманський город. Уже мусульманський город. Здравствуйте. Ну привет. Как дела у вас? По-разному. Вы откуда? Мы, я из России. Ну что ж, я ж тоже из России. Никто не совершенен. Я из Твери. Твери? Твери? Этапом истории? Да-да-да. Видите, как свой. как ужасно. У нас даже название городов ассоциируется с какими-то дебильными блатными песнями. И и это? И это да. просто ужасно. А? а вы откуда? Я а из, город... из города-героя Белгород. Белгород, да-да-да, знаю-знаю. Mm. А с чем ваш город ассоциируется? По-моему, только с прилетами. Ну, а как же Курская Дуга? Деды воевали. Ну, Курск, да, тоже mm. город-герой. Я имею в виду Курская Дуга образца прошлой войны. Mm, понял, понял. О таком не слышал я никогда. Вы не слышали о Курской Дуге? Да. А про 9 мая что-нибудь слышали? Да, я знаю. Мне нечего добавить. Это одна из битв, которая, согласно нашей же историографии, послужила поворотным пунктом во Второй мировой, во Великой Отечественной войне. С начала курской дуги, как считается, у немцев уже не было шансов выиграть эту войну, хотя я, например, считаю, что у них вообще не было шанса выиграть эту войну. С А как вы думаете, а кто начал Вторую мировую? Как вы думаете? Ну как же, пакт Молотова-Риббентропа. Понимаю, да. Молотов okay. и Рибентропа, если быть более точным, Сталин и Гитлер. Да. И получается Гитлер его нарушил, правильно я понимаю? Что что? Он его нарушил, Гитлер, и вторгнулся в Советский Союз, правильно? Вы имеете в виду пакт? Да, да, да. Ну, можно и так сказать, да, можно так сказать. Я извиняюсь, вы не историк случайно? Нет, нет, я по образованию юрист. Mm, я по образованию сварщик. Ну вот ну, видите, да -да -да. а рассуждаем об истории. Ну что ж, нам ничего не мешает поговорить об истории. Мы оба в ней не специалисты. Да, вы знаете, когда вы сказали Курская дуга, я не понял сначала, а про битву Курский я, конечно, слышал. Ну, 43-го года, Курская дуга, так называемая. Я не знал, что это дуга, Курская дуга называется. Ну, вот на общее название битвы в исторической, да и публицистической, и в художественной литературе, и в фильмах м, советских, именно так она называлась. Окончанием этой битвы было освобождение украинского города Харьков в 43-м году, в августе. Mm понял понял а уже последующий получается 44 45 там уже и как европу освобождали правильно? ну нет в 44 еще освобождали белоруссию и украину нет мы... только в ноябре 44 не помню какого точно числа по моему 4 ноября территория советского союза была освобождена от оккупанта от захватчика от немцев я имею в виду. Mm. Ну, я понимаю, да. И вот уже с ноября 44 го да, уже война перешла в Европу. То есть перестала быть Великой Отечественной, с моей точки зрения. Mm, понял, понял. Даже Сталин об этом открыто заявил, я помню, в десятых, если мне память не изменяет, в числах ноября месяца 44 -го года, заявил о том, что Великая Отечественная война завершилась победой Советского народа, и сейчас вот мы начинаем освободительный поход в Европу. Mm -hmm. Ясно. А вот что вы как можете прокомментировать э, депортацию многих народов со своих земель? Как я должен это комментировать? Это преступление советского режима. Нет, nee, просто я хотел ваше мнение услышать. Это мое том, мнение, потому что официальная точка зрения нашего государства отличается от моей точки зрения. Никакого раскаяния за подобные действия советского режима, никакого осуждения советского режима нашими правительствами не было предпринято ни в советское время, ни в постсоветское время. Ну, вот просто точно так же. Что? Вы зависли. Вы зависли. Вот поэтому. Вы, у вас немножко, наверное, товарищ майор не любит, не нравится ему тема нашей беседы, судя по всему. Поэтому нас пытается разъединить товарищ майор. Но ему это не удастся. Надеюсь. Назар Ферелетич. Дякую вам за поддержку каналу. И дякую Наталье Лазуритте. Дякую вам. А що на екран не виходить? А це дивно. А це дивно. Зараз. Оновимо. Повинно виходити на екран. Ах, роз'єднали. Роз'єднали друзі. Не забуваємо про необхідність підтримувати військо, підтримувати збірна. Лікування донечки пана Віктора з Миколаєва. Ага, не було сьогодні донатів на екран, тому вони не виходять. І, ну і канал, перша ваша ласка. А зараз дякую Назару Паралетичу і пані Наталі Лазаріть. До речі, дякую вас. Едуард, вітання Дніпру. Єжак Бандери, вітання вам. І підписуйтесь на канал Єжак Бандери. Обов'язково, друзі. Міснатик, дякую за роботу. Пане Роман Шухевич, так само дякую за постійну підтримку і роботу. Е, Євген Голець, мої вітаннячка. Панк Снадет, мої вітаннячка. На екрані нічого про донати не було. Пані Агнешка, ну і не було через донатик. донатів. Донатів тому, тому і не було. Вітаю вас. Вітаю вас, пан Хнодец Валентин, мої вітання. Друзі, можливо, я когось пропустив. Санітар дужки братику, вітання, вітання. Вітаю, друже, радий бачити.